Добрый день, газета «Терские ведомости». Сегодня у нас в гостях председатель Совета Духовного управления мусульман Северной Осетии муфтий Хаджимурат Харумович Гацалов. Салам алейкум, Хаджимурат Харумович. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дабон Ходжа Асламбек. Сегодня у нас тема «Вопросы наших читателей». Мы собрали вопросы наших читателей, я попрошу вас на них ответить. Знаю, предельно откровенно вы отвечаете на каждый вопрос. Поэтому начну с того, что в ваших интервью, регулярно появляющихся в СМИ, весьма широк спектр вопросов вам задаваемых. Ситуация на Северном Кавказе, в России, в Европе, отношения с Турцией, с Грузией, многое другое. Но мне бы хотелось поговорить о наших с вами делах, об происходящем в Северной Осетии. И первый вопрос наших читателей выглядит вот таким образом. Рост религиозности в обществе, как в целом по России, так и в Северной Осетии, очевидно. Уровень духовности общества, несомненно, влияет на его морально-нравственный климат. Но, с другой стороны, настораживает радикальное проявление в молодежной среде. Не приведет ли это к размежеванию общества, к его внутреннему напряжению? Хотелось бы услышать ваше мнение о ситуации, складывающейся в нашей республике. Глубокий вопрос. Рост религиозности, он, несомненно, растет. И влияние его на умы человечества, оно растет. Основой сегодня, в наше время, является, наверное, все-таки та среда информационная, в которой мы живем. Она меняется. Сегодняшние технологии информационные, они позволяют доставать информацию, в том числе и религиозную, в любое время и доставлять ее в любое место. Наверное, возможность легкого доступа к информации, оно влияет на процесс познавания, на процесс доставки религиозных знаний, влияет и облегчает методику пользования этими знаниями, овладевания ими. Религия всегда сопровождалась традициями, устоями, мифами, но вот самих религиозных знаний в этих мифах, в этих традициях был мизер. Человечество, оно всегда, люди тянулись к знаниям о религии. И возможность, вот тот интерес, который у них есть, и та возможность, которую сегодня предоставляет средства массовой информации, оно, наверное, вызывает ощущение соприкосновения с чем-то таким возвышенным, ощущение соучастия, и в том числе и ощущение обладания знаниями. Основная масса людей понимает, что ощущение обладания знаниями и сами истинные знания – это между ними очень большой путь и большой промежуток. Это большой труд, это годы труда. Но, тем не менее, религиозность, как вы сказали, в обществе растет, растут религиозные знания, и, конечно, растет количество людей, которых интересует религия. Вот здесь у нас, я бы сказал, наверное, получается конфликт интересов. После долгих лет запрета религии, после отвыкания от этой религии, после разрушения религиозной культуры, я бы сказал, интерес к религии у некоторых людей, которые далеки от религиозной идеи, которые далеки от религии, вызывает настороженность. Настороженность и озабоченность, опаска. Я думаю, здесь момент, где должна вмешаться государственная мысль, государственная рука, и мы должны поднять культуру, религиозную культуру в первую очередь, и вообще культуру. Я думаю, и тогда вот этих таких недопониманий и опасок не будет. Ибо человек, который имеет культуру религиозную, ему понятна мотивация религиозного человека. Религия – это комплекс знаний, регламентирующих духовную, физиологическую жизнь человека. Основой религии является знание. А основой и ложем знаний является воспитание человека. Воспитание человека – его благой нрав. Если мы имеем благой нрав, то религия, те знания, которые человек получает, они ложатся нормальным образом. Религия – это сама по своей сути добрая идея, гуманитарная идея. Это идея милосердия. И когда человек сам милосерден, когда человек сам воспитан, проявления религии в нем однозначно добрые.
побуждающий к добру. Но когда мы видим, что человек не воспитан, сегодня это зачастую сплошь и рядом, или дефекты воспитания, когда мы не видим этого благого нрава, то это как раз посылки к радикализации, о чем вы говорите. Это однозначно. Один исламский ученый сказал интересную вещь. В каждом зле лежит невежество и гордыня, а в каждом добре лежат знания и благой нрав. Вот этот посыл человеку. То, что сегодня мы говорим о радикальной молодежи, о части радикальной молодежи, я думаю, что в этом ничего нового нету. Во все времена была радикальная молодежь, во все времена была, вернее, часть молодежи, которая радикальная, как и часть общества. Часть общества, которая была консервативна, как и часть молодежи. И вот та срединная и большая часть, которая пассионарна, которая стремится познавать, которая стремится совершать добро, это как раз та часть людей, которые выводят наш народ, наш сегодняшний день на новый виток цивилизации. Я не думаю, что та часть молодежи, которая радикально может принести какие-то изменения в наше общество, разлад у него нет, абсолютно нет. Но, тем не менее, мы должны думать о этой молодежи. Мы должны думать, почему они, часть этой молодежи, она такая радикальная. Это дефекты воспитания, я уже сказал. Это семья, начало жизни человека. И вот те зерна радикализма, они прорастают сначала в семье. И потом уже дает всплеск, рост в обществе. И поэтому я считаю, если мы хотим жить стабильно, если мы хотим жить спокойно, с перспективой в будущее, то мы должны заниматься воспитанием детей каждый день, ежечасно, ежедневно. И вот эти вопросы, о которых мы сейчас говорим, вопросы радикализации, ну, это вопросы времени, это вопросы ситуации. Таких вопросов 25-30 лет назад не было. Была четкая система воспитания людей. Мы должны вернуться к этой системе. Мы должны взять из прошлого то, что было хорошее, и заняться воспитанием общества, то, что мы сегодня упускаем. Я думаю, все остальные проблемы, они сами по себе спокойно рассосутся. Согласен. Так легко. Я читаю с листа, потому что я хочу изменить вопрос наших читателей. Вот как есть, так я и буду задавать. Процессы, вызванные религиозной агрессией, где бы они ни протекали, влияют на общее религиозное пространство. В сирийской войне под эгидой идеологов ИГИЛ, структура, запрещенная в Российской Федерации, участвуют и российские граждане, в том числе уроженцы Кавказа. И как бы это ни было печально, наши с вами земляки. Как это объяснить и как будет меняться ситуация в республике, да и в регионе после их возвращения? Такой вопрос. Вот вопросы, они глубокие, они задают тон нашей беседе, и они показывают озабоченность общества ситуации. Показывают. И поэтому я опять вернусь потом к воспитанию. Это красная нить во всех наших разговорах. Воспитание и общество, которое мы хотим иметь. Долговечное общество, перспективное общество. Мы уже возвращаемся опять к радикализации, то мы говорим, что основа радикализации – это невежество и гордыня. Гордыня – это желание человека идти за своими страстями, переступая каноны, законы религиозные, общественные, государственные, уголовные. Конечно, это беда, но самое страшное в этом то, что человек, который переступает эти законы, он не чувствует своей вины. Более того, я думаю, что он считает, что он прав. Более того, он призывает других идти за ним, давлеет над ними, заставляет. Вот это принцип радикализма. Он проявляется во всех сферах нашей жизнедеятельности. Но радикализм, который проявляется в религиозном секторе, который проходит под религиозными лозунгами, он призывает молодежь, он влечет молодежь своей благой идеей. Он влечет молодежь идеалами религиозными добра, свободы, равенства, братства. То есть теми идеалами, которыми всегда интересовалось человечество во всю свою историю. Здесь они окрашены в религиозные тона. И молодой ум, неокрепший, который не знает религии, который не имеет знаний, который сам, как человек, как личность не окреп, он, конечно, желает на благом пути что-то совершить. И эти стремления его уводят как раз к тем людям, которых мы называем вербовщиками, которые сами весьма далеки от религиозных идей. Ну, то, что сегодня система интернета опутывает всю землю, это естественно.
И Северная Осетия не является каким-то островком, который закрыт от этих влияний. И призыв, который раздается с того же Ближнего Востока, он в ту же секунду слышен здесь. И та молодежь, которая ищет этот призыв в интернете, в этих сетях, я считаю, что она уже заранее она проявляет вот эти радикальные свои наклонности. Заранее. Ибо почему? Потому что они ищут там, что хотят найти. Они ищут там оправдание своим мыслям, они ищут там поддержку своим действиям. И вот эти люди попадают как раз на ту тропу, по которой уходят люди в ИГИЛ и в другие радикальные организации. Самое интересное, что при такой большой мировой умме мусульманского общества, то этот процент таких людей, он является менее 0,1% от всего числа. Но это количество людей, такое мизерное количество людей, они демонизируют нашу религию. Они окрашивают ее в такие в кровавые, в агрессивные тона. Возвращаясь к нашей Осетии, я опять скажу о воспитании, о пробелах в воспитании. Ведь эти люди выросли здесь, которые ушли. Они выросли в нашем обществе, они выросли в наших домах, в наших семьях. Сегодня почему-то семья и фамилия потеряла ответственность за своего члена, как раньше было в нашем традиционном обществе. Никто никогда никого не спросит, куда твой сын делся, куда он ушел. А почему он ушел, а почему так случилось? Это тоже проблема. Во всем я вижу проблему воспитания и невежества, отсутствия знаний. Тем не менее, с Осетии туда ушло очень мало человек, сравнительно мало. В абсолютных цифрах, если взять весь Северный Кавказ, я не говорю о России, их ушло не более 20, не менее, но и не более 20 человек. Я думаю, мы знаем, что часть из них уже, конечно, ее нет в живых. А другая часть, я не думаю, что она вернется в Осетию. Осетия маленькая, и вернуться сюда и затеряться среди нашего народа, я думаю, это невозможно. Вторая причина, я думаю, они вряд ли смогут просочиться через границу. Но если допустить, что кто-то из них вернулся, я не думаю, что эти люди смогут сегодня дестабилизировать обстановку в Осетии и на Кавказе в целом. Сегодня другая ситуация. Сегодня запас прочности у нас более-менее другой. Система сложилась уже. Но, тем не менее, гипотетически возможность такая есть, допускаем же мы такую возможность. Тем не менее, проблема эта есть. И я опять вернусь к воспитанию. Мы должны работать над своим обществом, над молодежью. Мы должны создать такой запас прочности, чтобы никакая волна ни извне, ни внутри нас не могла дестабилизировать нашу республику. Дай Бог, чтобы так и было. Мы же говорили об этом, ребенок, который ищет ответ на вопрос, почему сидит возле телевизора, интернета и получает такой ответ. Совершенно верно, совершенно верно. Хаджимурат Харунович, вот священнослужитель, кто он? Его роль и место в общественном и национальном поле? Наше общество, оно отвыкло от священнослужителей. За годы атеизма, воинствующего, религия была забыта, религия была запрещена, религиозная культура была разрушена, я повторюсь, разрушена была полностью. Священнослужитель – это человек, который предан полностью Богу. Это человек, который полностью посвятил себя религии, посвятил себя народу, который объясняет народу принципы, благородные принципы религии, который хочет донести до народа божественное слово Бога, божественное слово, закон Божий. Те идеалы священнослужителей, которых мы знаем по истории, которых хотим видеть, конечно, наши священнослужители далеки от этих идеалов, конечно. Но опять же, возвращаемся к тому времени богоборческому, и это результат того грешного следа, который оставило это богоборчество в сознании нашего общества. Но нам надо растить вот эту часть людей, священнослужителей, служителей культа. Надо поднимать уровень религиозной культуры. Я считаю, что человек, священнослужитель, это адепт своей религии, это носитель своей религии. Он должен быть примером для общества, он должен быть учителем. Я думаю, что он должен быть являть собой пример как и национального такого идеала, так и религиозного, так и гражданского.
Я считаю, что место служителя, оно высоко, как в общественном поле, так и в национальном поле. И когда наше сегодняшнее общество поймет это, начнет прислушиваться к священнослужителям, начнет отдавать ему должное и в почете, и в уважении, и в словах, я думаю, что те проблемы, о которых мы регулярно говорим за столами, в обществе, на собраниях, многие из этих проблем, они рассосутся, они уйдут. Опять-таки, это проблема морали, это проблема нравственности. Не может мораль состояться и нравственность человека, когда нет закона Божьего, когда нет служителя, который объясняет догматические примеры, почему и как. Я задумываюсь, поэтому упускаю момент. Вы меня тоже заставляете задумываться. Да. Это хорошо. А вот такой вопрос у нас. Определение «церковь отделена от государства» являлось директивным фактором в отношении религии в последние 100 лет. Сегодня влияние религиозных конфессий и их представителей на общественные процессы значительно. Не кажется ли вам, что это определение устарело и изменения в отношениях власть, религия, общество, религия давно назрели? Я не знаю, вряд ли есть общество в истории государств, в котором вот так жестко поставлен вопрос, что религия отделена от государства. Это доминанта. Доминанта для нескольких поколений людей, которые жили при советской власти. Эта доминанта настолько въелась в мозги, в суть человека, в общественное сознание, что многие обыватели, многие чиновники толкуют это понятие, как полностью религия отделена от государства. Каким образом? Я вот это не могу понять. Народ – суть этого государства. А религия – это необходимость, это насущная необходимость, потребность человека. И как можно отделить народ от государства, религию от народа? Я думаю, что это возможно, как это было возможно в богоборческом государстве, в богоборческом обществе, которое не имеет перспективы, которое, по сути, аморально. Ведь не признавая Создателя, Творца, Господа Бога, не признавая истин, ниспосланных с небес, сам факт аморален по своей сути. Вот наш президент Владимир Владимирович Путин как-то сказал исторические слова года 3 назад, что определение религии отделена от государства, оно устарело. И пора его наполнить новым смыслом. И слова главы государства, которое имеет в своей истории громадный атеистический запас, базу, это очень серьезный и продуманный шаг. Я думаю, невозможно без Бога сделать что-то хорошее. И все же, тем не менее, часть нашего общества, именуемого секулярным, негативно воспринимает возрастание религиозного влияния. Может ли это стать причиной внутренней конфронтации, разделения на своих, на чужих? Вот в предыдущем вопросе, в первом вопросе, кажется, я как раз там промелькнула такая мысль, когда я сказал о конфликте интересов. Да, есть люди, есть обыватели, есть чиновники, которые воспринимают светскость нашего государства как полное удаление религии из общественного поля, из государственного поля. Ну, понимаете, когда нет Бога в душе, то его место, это вместилище, это хранилище, обязательно занимает черная инстанция. И тогда человек не может адекватно определять религию, не может адекватно относиться к ней, не может терпимо относиться. Любой вопрос о религии напоминает ему, наверное, что-то такое. Он не понимает это. Его ощущения, я думаю, что спонтанные. И он как-то реагирует не так. А светскость государства, она в Конституции, он не может прочитать строки Конституции. Она определена четко. Светскость государства – это есть равноправие конфессий, в первую очередь, и равноправие людей. То есть людей религиозных и нерелигиозных людей. Человек нерелигиозный, он является членом этого государства светского. А человек религиозный разве не является его членом? Человек религиозный, если люди все вне зависимости от национальности равны, то почему люди не равны в зависимости от вероубеждений? Конституция вот это трактует, что мы все равны.
И поле нашей деятельности, и государственное, и религиозное, и общественное, оно одно. И гармоничное общество допускает часть того, часть третьего, часть другого. Тут есть вопрос сути равноправия. Я думаю, когда-нибудь эти люди тоже поймут. А самый путь вот от неверия к свету, он очень тяжел. Очень тяжел. И вот, наверное, один посыл, который должен быть, человек, который должен пройти этот путь, это искренность. Это искренность по отношению ко всему, к религии, к человеку. Если эта искренность будет преобладать у обывателя, у чиновника, я думаю, у нас пропадет деление на своих и чужих. У нас будет одно общество, которое объединено одними целями, которое смотрит в одну сторону и которое хочет построить долговечное, прочное, перспективное, и, как сегодня говорят, общество, которое конкурентоспособно. Я бы вот так ответил на этот вопрос. Понятно. Простыми словами, болельщики, футбольные фанаты и хоккейные фанаты тоже граждане общества. Совершенно верно. Вот такой вопрос у нас. Религиозная суть человека и его национальной идентификации – две грани человеческой личности. Как они соотносятся в конкретном человеке, в обществе? Вот пока вы читаете этот вопрос, я все-таки мысленно отдумаю тот вопрос, на который я ответил. Я бы еще добавил такую вещь. Вот в драматической ситуации, в тяжелой ситуации, любой человек, независимо от вероубеждения, независимо от того, что он верит или не верит, он обращается к Богу. 99,9% людей в такие ситуации обращаются к Богу. Человечество в трагические минуты своего существования при обращении к Богу получало ответ Бога, получало помощь Богу. И поэтому человечество миновало те катастрофы, которые могло его уничтожить. Вот люди, в частности человек конкретный, вот он об этом не задумывается, когда он восстает против религии. А когда он не признает возможности или реализации того или иного религиозного момента, он восстает против этой религии. Я извиняюсь, что этот вопрос очень серьезный, он касается нас, поэтому вернемся к этому вопросу. Да, пожалуйста, повторите еще раз его. Религиозная суть человека и его национальная идентификация – две грани человеческой личности. Как они соотносятся в конкретном человеке, в обществе? Это вопрос, который постоянно задают, что главнее, нация или религия, еще что-то вот в этом контексте. Человек, религиозность и национальность – это две сути одного и того же человека, одного и того же существа, созданного Господом Своим, и наделенное разумом и волей. Один мудрец приблизительно вот к этой сути, я приведу такую притчу, сказал, что Господь Бог, создав ангелов, наделил их разумом. Создав животное, Он наделил его страстью. Создав человека, Он наделил его разумом и страстью, животной страстью. И когда человек следует за своим разумом, то он следует за ангелами, он приближается к ним. Но когда его обуревает страсть, давлеет над ним, и он идет за страстью, то мы подобляемся животным, состоянию животного. Вот возвращаясь к двум граням человеческого существа, религиозности и национальности, я бы сказал так, что религиозность – это мировоззрение, которое зиждется на вероубеждении. Но есть и мировоззрение, у которого нет вероубеждения. Да? Я говорю о религиозных людях. Духовность, религиозность – это мировоззрение, которое состоялось на вероубеждении, которое само по себе состоялось на знаниях, на религиозных знаниях. И способность мыслить, обладая знанием, это путь к разуму. Это путь к разуму. Религиозный человек, который живет по этим канонам, по этим принципам, он призывает к добру. Он сам творит добро. Он живет по Божьим законам. И он, конечно, ждет добродетели вследствие того, как он живет. Национальность, она нам дана Богом, Господом Богом. Мы же не родились той национальности, которой бы хотели. Мы не родились в той географической точке, которой бы хотели. Нет, это данность нам. Мы родились с тобой осетинами, родились в определенном месте и в определенное время. Нация нас привязывает к фамилии, она нас привязывает к роду, к нации, к народу, к традиции народа, к его культуре, к
его многолетнему опыту и созиданию на благо этого общества. Это две ипостаси одного и того же человека. И здесь очень интересная мысль есть, религиозная мысль о соразмерности всего происходящего. Господь Бог наделил нас соразмерно, нашей фигурой, все гармонично, все соразмерно. И вот здесь о двух ипостасях, когда мы говорим о двух составляющих человеческой сути, то они соразмерны. И когда один фактор, например, религиозный, давляет над другим фактором, то мы получаем религиозную гордыню, мы получаем желание властвовать над всеми, мы получаем, идет дискомфорт. Если мы возвеличим второй фактор, как национальный, то мы получаем национальную гордыню. Мы получаем здесь же уже национальное властвование над другими нациями, какую-то особую стать. И вот я бы сказал, дисгармония вот в этом факторе, она приводит к моральному коллапсу, она приводит к нравственной деградации, и это очень опасно. Когда мы говорим о гармоничном человеке, о гармоничном обществе, это тот человек, который стремится к светлому, к доброму, и вот эту гармонию в нее заложил Господь Бог. Вот возвращаясь к радикализму, когда человек следует за своими страстями, это та же самая ситуация. Один фактор давляет над всеми остальными, и идет разрушение морали. И этот человек приступает к закону, не понимая этого. Сердце его ожесточено, он идет против правил, против законов, против Господа. Конечно, конец его закономерен. И все же я почувствовал в ваших словах оправдание каждого человека. Но вот, конечно, человек – это существо, которое самосовершенствуется. Вот так нам задано Господом Богом. И мы идем, мы живем, мы растим в своей душе добро, мы стараемся творить добро, и мы всегда воюем со своими страстями. У нас всех же обуревают страсти. И человек, он поэтому существо благородное и возвышенное, что тот человек, который может смирять свои страсти, может следовать законам, может следовать закону Божьему. Человек слаб, как говорится, и сильный тот, который знает свой путь, определяет свой путь и может усмирить свои страсти. Это очень трудно, Асланбек. Я перейду к такому вопросу. Государство обязано формировать моральную и воспитательную среду для подрастающих поколений. Проводится ли такая работа у нас? Как влияют выборные кампании на тот же электорат? Когда мы говорим о нашем обществе, когда мы говорим... Можно еще раз прочитать начало? Интересный вопрос. Государство должно формировать. Обязано формировать моральную и воспитательную среду для подрастающих поколений. Проводится ли такая работа у нас и как влияют выборные кампании на тот же электорат? Государство обязано формировать. Когда мы говорим об обществе, о долгосрочном обществе, когда мы говорим, что мы думаем о наших младших поколениях, о следующих поколениях, то вот эти мысли, этот разговор, он должен обретать какую-то конкретную, какую-то детальную динамику. Я вот этого не вижу. Государство должно. Государство – это такое общее понятие. Мы сейчас говорим о нашей республике, да? Да. Я считаю, это дело республиканских властей. Я считаю, что это дело самого общества – формировать нравственную базу, воспитательную базу для нашего поколения. Если мы этого не будем делать, то наша нация, она просто пропадет. Та нация, которая шла тысячи лет, мы сегодня пришли к такому перевальному, переломному моменту, когда многие проблемы сегодняшнего дня, вот последних десятилетий, они настолько наросли над традиционным нашим укладом, они его растворили, и большая опасность, кем мы будем дальше, как мы будем жить дальше. Я считаю, это очень, очень серьезная опасность. И когда вот к этому вопросу возвращаюсь, я считаю, что у нас должна быть какая-то интеллектуальная команда в нашей республике, национальная команда, которая должна определять пути. Во-первых, определить, что мы хотим как нация. Первое. Во-вторых, определить пути, куда мы должны идти, что мы должны сделать, чтобы сохраниться, как мы должны жить, как мы должны воспитывать свое последующее поколение. Вот это формирование воспитательной базы, это формирование моральной базы, это ориентиры моральные. Если у общества нет ориентиров,
то оно не может быть долгосрочным, моральных ориентиров. Люди должны знать, как жить. Вот когда мы говорим о религии, когда мы говорим о том посыле, который получает человек, то в первую очередь он получает религиозно-догматическое обоснование своему поведению. Религиозно-догматическое обоснование границам запретного, разделение запретного от дозволенного. Он получает личный посыл личной нравственности и личной ответственности. И я бы сказал, что вот в сегодняшнее время мы обретаем, стараемся обретать, вроде возвращаются эти моральные ориентиры, как должно жить общество. Общество не может без них жить. Я бы назвал сегодняшнее время, вот нынешнее, реальное, таким импульсом, посылом к возможности духовного возрождения нации, духовного возрождения народа. Нам надо этот момент не упустить. Мы уже очень много потеряли время. Я считаю, что мы потеряли 25 лет. После развала Советского Союза надо было задуматься, как нам жить дальше. После того обвала, который произошел в 90-е годы, и когда молодежь, и не только молодежь, потеряла полностью установки моральные, то вот тогда ведущие люди нашей нации, нашей республики, тогда должны были задуматься, что делать. Как нам остановить тот развал, который обуял, который навалился на всю Россию? Но мы не можем отвечать за всю Россию, мы можем и должны отвечать за нашу республику. Этого не случилось. Я считаю, что это сегодня должно произойти. Что должен собраться какой-то, назовем штабом, назовем каким-то органом, наблюдательным советом, который должен определить, еще раз повторяю, пути, как нам идти дальше. Та молодежь, которая сегодня растет, которая выходит в путь, она же другая молодежь, нежели были мы. Я еще говорю, повторюсь, разрушились традиционные устои. Вот помните коллективное хозяйство, да? Коллективное ведение хозяйства, коллективный труд. Он ушел в небытие, нет его, он ушел в историю. А тот частный капитал, который пришел, частная собственность, она разрушила все стереотипы прошлого. Абсолютно. Она разрушила ментальность людей. И та часть людей, которая привыкла к этому, она полностью дезориентирована. Но молодежь живет без привязки к тому прошлому. Она более адаптирована к нынешнему моменту. И как бы нам не потерять вот те традиции, которые были накоплены нашей нацией, нашим обществом тысячелетия, как бы самое лучшее перевести из них вот в эту жизнь, чтобы молодежь знала и видела, куда идти, как определиться. Это должны сделать мы, старшие, потому что и время осталось мало. Мы не знаем, Асланбек, то, о чем мы сегодня говорим, может быть, завтра будет уже непонятно. Да. Придет другое время и скажет, о чем они говорили. Идет глобализация, идет стирание национальных границ, национальных культур. Если мы не удержим сегодня свою культуру, то тот след, который давала наша нация тысячи лет, он растает. И эта ответственность ложится на нас. Когда мы говорим о истории прошедшей, то вот я думаю, что историю сегодняшнего дня и историю завтрашнего мы пишем сегодня с вами вместе. Мы все, кто сегодня живет на этой земле, мы пишем историю, по которой будут жить завтра наши потомки. Да? Ту историю, плоды, которые мы получим завтра, они получат завтра. Какие эти плоды будут? Такие, какие семена мы сегодня с вами посадим. То есть общество однозначно вместе, государство, я считаю, это общество, это ипостась государства. Оно должно формировать ту базу, по которой должно жить последующее поколение. Когда мы говорим о электорате, как он формируется и как он влияет, я бы коротко ответил бы вот такими словами. Государство, наша республика отвечает за это, о том, о чем мы говорили, за формирование базы нравственной и моральной воспитания, отвечает. Что такое государство? Это глава нашей республики, это глава кабинета, это глава парламента, это министры, это любой чиновник, от которого зависит жизнь человека. Любой чиновник, который определяет политику своей работой, своим пониманием, или своей неработой, или своим непониманием, но он определяет политику, определяет ту суть, в которой мы сегодня живем. И я бы сказал, что вот чиновникам, человеком, достойным этого места, надо выбирать по двум принципам. И он должен быть твердым для нас, для всех. Первое – это компетентность. Однозначно. Второе – желание служить своему народу. Да. Желание служить своему народу 24 часа в сутки. Спасибо за ответ. Я-то лист поднял, но у меня есть свой вопрос. Насколько я помню, в марте 2016 года Кавказский геополитический клуб выпустил вашу книгу «Россия и ислам на острие атаки».
Я знаю, что вы занимаетесь тем, что стараетесь объединить мусульман и православных в таком деле для созидания мира. Мне очень интересно знать, я это читал, в принципе, но мне интересно было бы, эта книга стала бестселлером международного уровня, мгновенно причем. Вот центральная мысль вашей книги, какова она? Наверное, однозначно трудно определить, потому что там много разных тем. Но мысль одна все-таки, то, что когда мы говорим о религии, религия – это закон Божий, это те установки, те правила, по которым должен жить человек, должно жить человечество, чтобы ему было комфортно жить. Чтобы не было войн, чтобы не было каких-то конфронтаций, чтобы человек жил в комфорте, в душевном, в согласии с собой, в согласии с Господом своим. И раз вы затронули вопросы православия, я всегда говорю о том, что, когда вы заметили, вот во всей дискуссии я никогда не произнес ислам, я говорил о религии. Потому что религия – это обобщающее понятие. В религии есть и православие, христианство, ислам, иудаизм, местные национальные традиции. Во всех религиях, во всех конфессиях догматическая, нравственная база, она одна. Она одна, она едина. И мы, когда говорим о религии, когда говорим о православных или о людях, о представителях других конфессий, я говорю об одном, что Господь Бог послал религию как инструмент, по Его вот высочайшей милости, как инструмент объединения людей на морально-нравственной базе. И это возможно. У нас нравственность, заложенная в этой доктрине, она одна и та же. Если мы будем исследовать, то мы будем жить абсолютно в взаимоуважении. Мы создадим такое общество, которое будет долговечным. Мы создадим такое общество, которое будет высокодуховным, которое будет иметь общие цели. И развитие этого общества однозначно уйдет на следующий виток цивилизации. И мы не говорили бы с вами о том, как нам быть дальше жить. Мы бы не упустили то время, которое мы упустили. Если бы религии не было, и она не сразу вернулась в общественное поле, но как раз религиозные люди здесь, они должны, я думаю, главенствовать, они должны определять норму морали для общества, норму нравственности для конкретного человека. Здесь религиозные деятели и сами члены конфессии, они в этом одном, они едины. Они едины, и поле одно. Нам надо только действовать. Думаю, это было очень важно услышать нашим зрителям. Есть такой вопрос. Когда завершатся строительные работы рядом с мечетью, и что там строят, когда уберут забор? Вот любой вопрос, который вы задаете, оно так, наверное, и должно быть, оно касается нашего общества. Да? Мы же живем в обществе, и что бы мы ни делали, о чем бы мы ни думали, мы опять возвращаемся к обществу, к его перспективе, к тому, в каком мы сегодня находимся состоянии, как мы живем. Мы, коротко, если сказать, чтобы, мы уже писали об этом, чтобы обыватель знал, та сторона за мечетью, которая обращена к телеку, там была, если люди помнят, была смотровая площадка. И она разрушилась, опорная стена дала трещину, и туда это было уже опасно. Мы позвали туда город, позвали МЧС, Министерство строительства, они составили акт, и мы несколько лет ждали, думали, что кто-то придет, поможет и демонтирует эту стену, поставит новую стену, то есть придет в божеский вид, в порядок. Но этого не случилось. К сожалению, этого не случилось. Прекрасная набережная, прогулочная зона для наших людей, пешеходы ходили под этой стеной. И тогда мы огородили ее во избежание каких-то проблем, чтобы кто-то там, на кого-то что-то не рухнуло бы. Но подождав несколько лет, мы поняли, что этого не случится. То есть, я имею в виду, никто не возьмется за это дело. И мы сами своим миром взялись, мы убрали эту стену, мы ее демонтировали, мы сделали там большой железобетонный блок, который подпер стену мечети. Мы сделали прекрасную смотровую площадку, которую сейчас отделываем. Я думаю, что мы в этом месяце откроем проход по набережной. Мы уже подготовили, я думаю, осталось недели 2. Сам забор, я думаю, мы уберем уже,
Ну, вы понимаете, да, вопросы упираются в финансирование. Больше ни в чего. Наши архитекторы городские создали прекрасный проект. Он полностью меняет вид весь набережной. Там, ну, прекрасно, мне очень сильно понравился. И мы хотим тоже внести в лепту в благоустройство города. Наши предки, наши старшие оставили нам феноменальную по своей красоте и архитектуре мечеть. Да. Мы же должны хоть что-то сделать. Я стараюсь, наши ребята стараются. Я думаю, что мы к концу года увидим уже такой контур прекрасного, который мы хотим сделать. Потом потихонечку мы его доделаем. Я думаю, мы сделаем площадку. Сегодня мы уже закупили плитку. Мы заказываем кованый такой барьер красивый к этой площадке. Мы по решению наших архитекторов мы поменяли спуск к телеку. Он был перпендикулярным, они нам посоветовали сделать его наклонным. Сбоку вектор поменять спуска, и сразу менялась сама панорама. Мы тоже на это пошли. Делаем, ну, вопрос финансов. Вопрос финансов. Общество интересуется с того дня, как поставили забор. И сколько мы не объясняли бы этому обществу, ни один человек не пришел и сказал: вот мой рубль в копилку того дела, которое вы хотите сделать для нашего города. Ни один человек. Кроме вопросов. Это тоже уровень состояния нашего общества. Да, к сожалению, сегодня в таком состоянии общества. Вопрос такой. Чем объяснить нарастающую популярность мусульманства у осетинской молодежи? Как вы относитесь к навязыванию религии? И актуально ли сегодня понятие многоженства? Я начну с навязывания религии. Навязывание религии категорически запрещается в исламе, Господу Богу. Нам сказано в Коране: в религии нет принуждения. Если ты понуждаешь человека к религии, и он не хочет этого, то он начинает лицемерить. И виной этому ты, и тогда ты будешь отвечать. Этого не было ни в какие времена нормального существования религии. Конечно, отдельные личности этого не понимают, но у нас много чего происходит из-за невежества. О том, что наша сегодняшняя молодежь стремится к исламу, я бы так бы не сказал, к сожалению. Я бы не сказал бы так. Часть молодежи, да, интересуется исламом, но когда говорят, что это не традиционная для нас религия, то это неправда. Абсолютно. История Осетии очень глубоко проникнута исламом, очень глубоко. Вся лексика религиозная у осетин на осетинском языке, она полностью мусульманская. Полностью. У нас ни одного своего слова осетинского в лексиконе нету, который бы определял бы рай, который определял бы ад, который определял бы саму религию. Слово дин, оно тоже, оно иранское, оно пришло у нас в религии ислама. Вся атрибутика, наши обычаи старые, еще раз повторюсь, наша лексика, у нас вся исламская. И это идет возвращение, наверное, всего лишь к исламу. Я в этом страшного ничего не вижу. Наши предки жили, и никогда проблем, конфронтации на основе религиозных воззрений в нашем обществе не было. И нам надо так жить, чтобы объяснить, что религия – это добро. Это добро. Вы правильно заметили, правильно там спросили о навязывании религии. Вот когда религию навязывают, когда возвращают одну религию на другую, я говорил вам о религиозном высокомерии. Опять возвращаемся к морали общества, опять возвращаемся к личной морали, к личной ответственности, к нравственности. Этого не должно быть. И я думаю, ничего такого страшного в этом нет. Это вопрос опять тех людей из того общества, которые относятся к религиозной идее, предвзято, которые боятся религии. Ничего страшного в этом не вижу. Закон Господа позволяет нам, обязывает нас, помогает нам жить в добре друг с другом. Господь Бог сказал: я вас создал разными народами и племенами. Я вас создал разными народами и племенами, чтобы вы познавали друг друга. Как можно познавать друг друга, не любя друг друга, не уважая друг друга? Познание друг друга добро. И мы должны следовать вот этой истине, познавать друг друга, любить друг друга. Тем более в одном обществе, в одной нации. Вопрос о многоженстве. Вот меня, когда я говорю о нашем сегодняшнем обществе, о уровне нашей жизни, о уровне нашей мысли, то мы как-то сжались в каком-то вот, маленьком масштабе и живем внутри своего кокона. И та энергия, которая должна идти на та возможная потенция нашего народа, которая должна идти на позитив, она переваривается в негатив. И вот вопросы, часть вопросов, которые касаются религии,
они настолько мелкомасштабные, потому что люди не думают о сути религии, не думают о сути проблемы, а видят только атрибутику. Вот когда говорят о многоженстве, я их возвращаю абсолютно к другому моменту, я их возвращаю к той демографической проблеме, которая наблюдается на соседей. Вот надо об этом думать. Спасать ли многоженство, или думать, это второй момент уже. Вот вопрос многоженства, он же конкретного человека не касается, о чем он задает вопрос. А вот то, что у нас мало молодежи, и то, что нет энергетики, которые толкают нашу нацию вперед, этот момент присутствует. Вот в этом масштабе надо мыслить. Вы видите, как живут наши соседи? Какая у них пассионарность появляется? Какая энергия появляется в нации? Как эти нации зазвучали? Наша нация всегда звучала. И тот тон, на который мы перешли, на низкий тон, это отсутствие демографии, отсутствие потока молодежи, отсутствие энергетики в этой молодежи. А отсутствие энергетики, она порождает те проблемы общенациональные, к которым мы сегодня пришли. Она ведет нас к общему коллапсу. Наша история может закончиться, когда мы говорим до того, как нам быть, как раз вот эти моменты привели нам к тому порогу, где мы обязательно должны задуматься. Это очень объемный ответ. Ну, вот здесь идет вопрос от людей, которым, как я понимаю, пока еще то ли не дали информации, то ли они не интересуются. Им легче узнать это через мозги. Вопрос такой. С чем связано появление большого количества молодежи, в основном девушек, которые носят хиджаб? А ведь традиционно осетинская женщина никогда не носила арабскую одежду. Арабскую одежду сегодня тоже мало кто носит. Надо носить одежду того народа, где ты воспитан, где ты живешь, чьей культурой ты пользуешься, в чьей культурной среде ты вырос. Это однозначно. К сожалению, мы с тобой сейчас одеты не по нашим традициям, по большому счету, кроме нескольких атрибутов нашей одежды. То, что наши девушки покрывают свои головы, мусульманские, это атрибут не только религиозный, это национальный атрибут. Возьмите старые фотографии, и ни одной женщины вы не увидите осетинки без головного убора. Зачем передергивать, зачем искажать историю? Это традиция осетинская, кавказская, русская. Быть с покрытой головой, она идет из религии однозначно. Религия объясняется, почему человек должен быть покрытый. И вы вспомните фильм «Казаки» 50-х годов, кажется, этот фильм был, прошлого века, советского времени, где ни одна казачка за весь фильм не сняла свой платочек. И она была завязана полностью, шея была покрыта. То есть это традиция народа, от которого мы не должны уходить. Это как раз один из моментов, о котором мы говорим. Это объясняется просто этикой, эстетикой. Совершенно верно, совершенно верно. Вопрос такой. Я извиняюсь, разве лучше ходить в драных джинсах? Вот сегодня я наблюдаю с половиной сбритой головой, половина головы бритых девушек у нас будет появились, ходят с желтыми, зелеными, красными волосами, серьгами в ушах, в носу. Разве это наша культура? Почему-то этих вопросов нам никогда не задают. Но вызывает интерес, вызывает вопрос, вызывает озабоченность женщины, которая закрыта. Я думаю, что вопрос морали и вопрос внутреннего состояния человека. Это научение дьявола задавать такие вопросы, не видя суть проблемы, не видя суть проблемы в себе. Да, я думаю, что это больше связано с тем, что общество само разваливается. Разваливается оно не само по себе. Оно уходит от Господа Бога. Я говорю, если нету святое место, пусто не бывает. Тогда уходит дьявол. Научение. Как можно, вот, я постоянно молодежи говорю, зачем ты одеваешь рваные брюки? Вот эти джинсы. Это же мода, она говорит о психике. Вот, когда человек попадает в психбольницу, я когда просил на поражение, рассказали, то первый внешний осмотр его состояния, это его опрятность и одежда. Рваная или не рваная. То есть это принцип, это маркеры начала шизофрении. А нам это насовывают, нам это внедряют в наши мысли, это красиво, это модно. Это не модно, нас приучает жить вот так невежливо. Вы помните, когда офицер или вообще солдат был одет, почему такая форма была, почему киргизская была наша народа? Когда человек в наряде в таком, он совсем по-другому смотрится. И ведет себя. И ведет себя однозначно, он не может себя по-другому вести. Недавно нам показали 2 фотографии, это я тоже увидел, общественный опрос сделали. Молодежи показали девушку полностью в осетинском наряде, и эту же девушку без наряда.
Два разных мнения мгновенно. Вопрос о покрытии. Правильно сказали? Вопрос этики, вопрос эстетики, вопрос внутренней культуры. Вот здесь есть еще один вопрос. Он тоже приблизительно, вот люди без информации, не информированные, но почему общественность, исповедующая ислам, стала претендовать на здание планетария, когда узнала о его возрождении? Сам вопрос интересен. Почему общественность религиозно стала претендовать на планетарий? Не на планетарий, на мечеть. Вопрос изначально неправильный. Посыл изначально неправильный. На мечеть, которую отобрали мусульман и сделали там сначала что-то, а потом последний год там был планетарий. И мы не знали, мы не говорим о возрождении планетария, мы не тогда стали претендовать, мы уже 25 лет просим, что культовое сооружение, как предписан указ нашего президента, он должен быть отдать конфессии. Но когда нам сказали о планетарии, то мы с бывшим главой нашей республики, Таймуразом Замбековичем Мамсуровым, решили так. Я ему предложил, я написал статью, в газете она была, в «Пульсе». Давайте мы сделаем, сохраним планетарий и сделаем как мечеть. Мы будем первыми, которые покажут, что религия и наука, она в одном русле живет. Мы согласны на это. Обряд там проводится в течение светового дня по 10, по 15 минут 3 раза. А все остальное время все надо будет планетарий. Он дал задание Зантиеву, мэру города, чтобы они изыскали оборудование. Через 2 месяца мы получили ответ, что оборудование нынешнего времени, оно не вписывается в масштабе этого здания. И тогда было решено отдать нам планетарий, бывший здание мечети. Ну, вопрос остановился. Мы хотим там сделать, раз общество, которое боится религии, религия просто боится второй мечети, хотя вопрос давно назрел. Чтобы успокоить общественность и всех остальных, кто это боится, мы там решили создать просто культурный центр. Очень много людей, которые хотят узнать о религии, ко мне приходят, но не хотят идти ни в мечеть, ни в церковь. Религиозно. Хотят религии, религиозные люди. Центр религиозный. Да, центр религиозной культуры. Там сделан музей, музей православия, то есть музей религии, который существует на нашей, существовали и существует на территории Осетии. Православие, местных традиций, ислама, иудаизма. Пожалуйста, мы хотим это сделать. Мы хотим создать культурный центр, который говорил, что религия это есть предпосылка к науке. Хорошая идея. Но нас услышали в Москве, а здесь нас пока не слышат. С новым главой я говорил на эту тему, я ему сейчас подготовил документ, что он там хотим сделать полностью по категориям. Мы уже договорились с университетом, с нашим, с людьми, с научными, которые хотят и имеют возможность создать там лабораторию науки. То есть сделать к нашей науке научный подход, к нашей религии научный подход. Я считаю, что это было прекрасно. Вот такая идея у меня родилась, она 4 года назад, я ее озвучил в Москве. Она понравилась администрации президента Российской Федерации. Володин, мы с Володиным разговаривали. После этого несколько таких центров сразу появилось про Россию, на территории России. Но мы, как инициаторы, сегодня этого центра не имеем. Ну и биологи всегда остаются. К сожалению. Да. Наверное, последний вопрос вот такой будет. Какие конкретные шаги делает управление мусульман Северной Осетии для поддержания и создания мира на Северном Кавказе? Ну вот я видел, проводятся встречи, уже 9-й год, по-моему, проводятся встречи. Последний раз вот сейчас совсем недавно это было в Хутово происходило. Народу всего Северного Кавказа, инициатива исходит из Северной Осетии. Да, инициатива исходит конкретно от нас, от нашего духовного управления. Мы выдвинули идею эстафеты мира и братства по Кавказу, объединить кавказский народ, молодежь Кавказа. Мы эту идею выдвинули, ее инициировали, мы ее реализуем. Мы сделали уже несколько таких этапов. В Махачкале 2 этапа сделали. Карачаево-Черкесии, в Грозном, в Осетии прошло уже 4 этапа этой эстафеты. Она очень гибкая, формат ее позволяет в этой эстафете участвовать и как научные конференции, спортивные состязания, национальные традиции. Они рассматриваются в ракурсе ислама и показывают, что это все можно свести в один комплекс, как оно и есть, и жить мирно, и творить добро. Это однозначно. Кроме этого,
Мы всю нашу сегодняшнюю дискуссию говорили о радикализме. Очень большая. А это, чтобы был мир, надо противоставлять себя тем людям, которые не хотят мира. А это работа идеологическая. Однозначно идеологические вопросы воспитания, вопросы знаний. Мы очень большую работу в этом направлении проводим. Очень большую, нами создано много брошюр. У нас уникальная по своей сути работа погибшего имама Расула Гамзатова «Основа радикализации и пути ее преодоления». Фундаментальный труд, который сегодня читает по всей России. У нас много написано о самом радикализме, о Осетии, о почему наши не имеют права молодежь воевать в Сирии, эффекты такие есть, об основании. Большая идеологическая работа, работа по воспитанию, работа по поднятию образования нашей молодежи. Это тут как раз направлено на стабильность в Осетии. И вот за пределами республики наш труд сильно отвечает направлению духовного управления, как мы работаем, уровень нашей работы. Я могу сказать, похвастаюсь, что 2 года назад был конкурс такой, объявил его Ансар, есть такая группа информационная, на лучшее духовное управление в России. Мы заняли первое место. К моему большому удивлению. Я не мог понять, как маленькая Осетия могла занять в российском голосовании вот такой высокий пост, такой высокий уровень. И когда начал спрашивать, оказывается, за нас голосовали татары, за нас голосовали дагестанцы, чеченцы, за нас голосовало много москвичей, которые знакомы с нашей работой, которые видят нас на конференции, которые видят нас на таких встречах, о которых вы сказали. Вот эти встречи, что мы делаем, эстафету мира и братства, сегодня в формате называется «Мир Кавказу». Вы знаете весь Кавказ? Знаете весь Кавказ. И каждый год к лету начинаются звонки, а вы сегодня в этом году будете делать? Мы готовимся. Иншаллах будем делать с Божьей помощью. В этом году нам очень сильно помог глава нашей республики. Мы организовались, помогла администрация района Лихота. Мы устроили мощнейший праздник, феерический праздник. Кроме тематических семинаров, где как это и было викторина межнациональных, межконфессиональных ценностей, вопросы православия и ислама. Были скачки, очень интересно. Был большой стол, за которым уместилось 1000 человек, поели плов, посмели, посмеялись. Ну, я знаю, что еще вами ответы такие есть на то, что Осетия вне войны, Осетия без войны. Да, на территории войны, да. Да, территория без войн. Фундаментальная, монументальная работа проводится. Я знаю, то, что вы это. Вот, все, наши вопросы закончились. Я, наверное, попрошу вас, чтобы вы проживали в газете «Тверские ведомости», жителям нашей маленькой республики, жителям нашего большого Кавказа, всей России. Я бы вам сказал бы, что появление «Тверских ведомостей» на поле, на информационном, мне очень сильно понравилось. Возродить такую старую традицию, это тоже говорит о культуре, это говорит о большом титаническом труде. Возрождать всегда тяжело. Сделать что-то новое намного легче, чем возродить старое, сохранять те традиции, которые были. Поэтому сам факт появления «Тверских ведомостей», он меня обрадовал, как человек. Что бы я пожелал? Газета хорошая, я регулярно читаю, регулярно смотрю. Вот надо вопросы духовности поднимать. Меня очень удивило, когда вы меня сегодня сюда позвали. Приятно удивило. Вопросы духовности, вопросы культуры, вопросы национальной культуры, вопросы национальных устоев, вопросы Осетии, осетины, да, они несут в себе, я не хочу не умалять никакую нацию, абсолютно, но осетины несут в себе заряд доброжелательности всегда. Осетины всегда согласны его выслушать и с ним дружить. На личном уровне, на уровне национальном, культурном. Но есть среди нас личности, конечно, которые не хотят этого, которые будоражат, бутерброду. Мне бы хотелось вот эти актуальные вопросы, чтобы они поднимались, и какой-то посыл молодежи, чтобы постоянно, чтобы молодежь начинала интересоваться средствами массовой информации, печатной медиа. В интернете сидят, мысли, которые напечатаны, слова, они заставляют человека так организован, так создан Господом, значит, заставляют работать мозги, заставляют мыслить, заставляют жить вот в этом тонусе. Вот этого бы хотелось.
чтобы у вас было мощное, достойное будущее. Спасибо, Хаджи Мурат Харилович. Территория Терских ведомостей. Сегодня в газете Терские ведомости. Спасибо большое за интервью, Хаджи Мурат Харилович. Спасибо вам. В гостях у нас сегодня находился сопредседатель Координационного совета Северного Кавказа И Совета муфтиев и России. Совета муфтиев России, председатель Совета Духовного управления мусульман Северной Осетии, муфти Хаджи Мурат Харумович Пецалов. Я бы добавил бы еще, что мало кто знает, я член группы стратегического видения России Исламский мир, единственный из Кавказа. Это очень серьезная организация при Министерстве иностранных дел России. Добра и духовной силы нам всем. Спасибо. Спасибо.